Привет. привет. О, привет. Как дела? Я хочу сходить в военкомат или в часть свою и сказать, что ты. Я одна осталась, мне твоя помощь нужна, и что тебя вернуть. Не вернут. Тут люди, которые отказывались, им по восемь лет срока дали уже. Да ты чё? У нас сто двадцать человек отправили обратно в бригаду в госпиталь с хранениями. У нас около вот 320 человек раненых и 350 человек 200 груз не надо живи мой миленький наша бригада не боеготовна уже нам, нам в смысле на нас сейчас нападут нас всех повалят все у нас, у нас нет даже у нас ни танков нету ничего не осталось все украинцы поподрывали минометами ты знаешь что мы хотели сделать я тебе так по секрету скажу мы хотели патроны найти Синг-62 украинские короче друг другу ноги попрострелить и вернуться в госпиталь сюда в будённовск отвозят как пацаны делали мы хотели друг другу ноги тупо пострелить чтобы нас завинтовали и мы и нас отправили в госпиталь дай бог дожить до этого дай бог дай бог дай бог сыночка миленький